Здравствуйте! Мы продолжаем беседы с настоятелем Староладожского Никольского мужского монастыря игуменом Филаретом. Отец Филарет, приветствую вас. Здравствуйте! Здравствуйте, дорогие братья и сестры! Очень рада вновь с вами встретиться. В эти дни у всего православного мира еще один из главных праздников – это День Святой Троицы. Расскажите об этом празднике и скажите, откуда взялась такая традиция в этот день посещать кладбище и навещать усопших родственников? О Дне Святой Троицы мы читаем в Священном Писании, а именно первые строки Деяний апостольских нам раскрывают событие, которое было чрезвычайно важно для апостолов, для учеников Христа, которые после Его вознесения должны были разойтись по миру, чтобы рассказать о том, что они видели и чему были свидетелями. Вот самое главное, наверное, самый главный смысл этого дня заключается в том, что каждый из апостолов получил особую благодать Божию, которая объединила их в единую соборную апостольскую церковь. Иначе День Святой Троицы называют как День рождения Святой Церкви. И Святая Церковь не потому, что все здесь святые, а потому что Господь, который является главой Церкви, Он освящает собой всех тех, кто входит в состав христианской Церкви. Поэтому для нас это большой праздник, потому что это начало очень важного периода в жизни христианства, когда на земле исполняются слова Христа: «Созижду церковь мою, и врата ада не одолеют ее». Хотел бы кратко заметить, что накануне Дня Святой Троицы день родительский, да, когда мы поминаем усопших. Это тоже символично, и в этот день часто люди направляются на кладбище, чтобы почтить память своих близких. Это очень символично, потому что у Бога вообще нет мертвых, у Бога все живые. Поэтому мы как бы радостью рождения Церкви делимся со своими усопшими, которые также являются, даже несмотря на то, что они покинули этот мир, они также являются членами единой Святой Соборной Апостольской Церкви. Поэтому все это завязано, все это связано и логически построено, конечно, на дне, о котором вы спросили, День Святой Троицы, который мы празднуем каждый год на 50-й день после Светлого Христова воскресения. А почему принято ходить на кладбище и навещать родственников именно до 12, до полудня? Ну, это человеческие обычаи. На кладбище можно заходить и днем, и вечером, и мы это видим, когда, допустим, есть определенные места, очень известные, допустим, некрополь Александра Невской лавры, куда люди приходят посмотреть на места захоронения видных деятелей, искусств, науки и прочее. Приходят в любой день до 12, а ходят вообще целый день, пока некрополи работают. Поэтому это чисто человеческая выдумка, никакого символизма или такого отношения к этому у нас не должно быть особого. А то люди думают, что до полудня их ждут, а потом уже они... Да, конечно, это человеческая выдумка. Отец Филарет, пришло время перейти к вопросам наших телезрителей. Вопрос о справедливости. Обращается Тамара из Волхова. Уважаемый отец Филарет, в Священном Писании говорится о том, что Бог воздаст всем по заслугам. Много лет назад мою соседку-пенсионерку обманул мошенник и пытался незаконно завладеть ее квартирой. Казалось бы, справедливость должна когда-то восторжествовать. Но как бы то ни прозвучало, тот, кто решил приступить закон, продолжает свои махинации уже в другой сфере и при этом считается в городе успешным. Как, по вашему мнению, какое возмездие может ожидать этого человека и настигнет ли оно его когда-нибудь? Потому что до сих пор его ничто не останавливает, и он продолжает годами свои грязные дела. Ну, ситуация не совсем простая, наверное, отвечу кратко, отвечу с точки зрения вообще христианства. Господь никогда никого не наказывает, даже какой бы жизнью человек не проживал. Человек сам себя наказывает, когда ведет неправильный образ своего бытия, когда человек поступает несправедливо, но то, что жизнь и те законы природы, которые Бог установил для нас, они в любом случае когда-то обязательно сыграют на том, кто поступает несправедливо, кто обижает тех, кто не может дать сдачи, те, кто обманывает.
Вообще Господь, конечно, хочет, чтобы все спаслись и в разум истины пришли. Почему Господь часто терпит человека неправедного до конца? Потому что Он ждет, что этот человек обратится к Нему, покается, изменит образ своей жизни и станет другим человеком, годным для вечности. У Бога нет задачи наказать грешника, а наоборот, у Бога есть план увеличить его жизнь, чтобы он вразумился, чтобы он пришел в разум, чтобы он, как я сказал, изменил образ своей жизни, из, простите, нехорошего человека стал, можно сказать, праведным человеком. Что касается в этой ситуации, то, конечно же, надо все отдать на откуп времени и промыслу Божьему. И не ждать, наверное, понимаете, вот в чем смысл вообще жизни христианина, это не ждать, что с неба полетят молнии или кого-то переедет грузовик, а наоборот ждать и радоваться, когда у человека все хорошо. Вот самое главное – радоваться, когда человек из плохого стал хорошим. Вот это самое необходимое. И, конечно, стараться не осуждать, потому что в этих ситуациях мы начинаем осуждать другого человека за его нехорошие поступки. А вот желательно бы помолиться, сказать: Господи, вразуми его, наставь его на правильный путь. Вот. А мне, Господи, я потерпела вот такое, несправедливость, дай мне мудрость, чтобы все перенести до конца. Мы всегда должны к Богу обращаться с молитвой, с просьбой, чтобы Он дал нам силы перенести даже какие-то неприятности мы попадаем, какие-то испытания на нашем жизненном пути встречаются, мы всегда должны это воспринимать с пониманием, что это наш жизненный урок. Мы становимся, проходя через это, становимся, конечно, немножко взрослее. Поэтому, я думаю, ждать возмездия нет необходимости, а наоборот, просто пожалеть такого человека, потому что это неправильная жизнь, она никогда к добру не приведет. Спасибо. Так, следующий вопрос. Считается, что душа человека бессмертна. Скажите, пожалуйста, где она находится в таком случае до нашего появления на свет? Или она уже рождается вместе с телом? И что происходит потом, когда человек уходит в мир иной? Что с душой происходит? В некоторых философских системах было такое понятие предсуществования душ. И даже в раннехристианском богословии мы встречаем, что некоторые писатели, богословы, мыслители христианские эту мысль разделяли. Но церковь отвергла это, что где-то есть какой-то мир, где все предсуществуют, а в момент рождения душа, значит, приходит и вселяется в человека. По христианскому учению душа возникает в момент зачатия ребеночка. То есть вот в этот определенный момент, когда уже появляется жизнь, Господь посылает, Господь дает рождение. С рождением телесным рождается духовное. В момент зачатия ребенка уже это одушевленный, так сказать, предмет. Это не просто сгусток какой-то материи. Почему церковь выступает против абортов? Там есть душа. Поэтому христианское учение, оно говорит о том, что душа появляется сразу же, в момент начала жизни человека, даже еще не сформировавшегося. Это первое. А второе, надо сказать, что пройдя жизнь, мы все уходим в мир иной. Когда заканчивается наше земное бытие, земное странствие, наша душа уходит и попадает в другую реальность. Как Господь говорил, в доме Отца моего обителей много. И читая символ веры, допустим, мы говорим о том, что Бог сотворил видимый и невидимый мир. Вот невидимый мир – это туда, куда мы потом переходим, или для вечной радости, или, конечно, для вечной муки, если человек жил не по заповедям Божьим. И уже там, получается, душа продолжает свое существование. Существование, но уже в других реалиях, в другом законе. Спасибо. В продолжении темы. В Священном Писании сказано, что душа человека первые 3 дня после смерти находится рядом с телом. А что происходит с душой в таких случаях, когда смерть наступила внезапно, в результате взрыва или, например, в авиакатастрофе? То же самое. Есть такое понятие, есть такое предание в церкви, что после смерти, после того, как заканчивается наше земное бытие, душа человека 3 дня находится на земле, ее никто не видит, не слышит, не понимает из, так сказать, телесных, кроме ангелов, которые, если человек жил в мире со своим ангелом-хранителем, он присутствует с этой душой. Но самое главное, что душа в этот момент наделяется определенным свойством, она может перемещаться с неимоверной скоростью. Поэтому я где-то читал,
у одного богослова такую мысль, что если вы только что попали в тот мир и закончилось ваше земное бытие, слетайте в Иерусалим, если не были. То есть вот понимаете, о чем говорится, что душа попадает в другую реальность, в другой мир, в котором она уже как бы вписана в те законы нематериального мира. Вот. Поэтому даже в этих несчастьях, когда человек погибает не своей смертью, преждевременно, может быть, а может внезапно, то закон один и тот же, до 3-го дня она находится здесь, после 3-го она уже попадает, понятно, с 3 по 9 смотрит рай, а с 9 по 40 смотрит адские мучения. 40-й день – это уже время, как говорят, суда над душой, где ей будет определено место, где она находится до страшного Христова пришествия. Но учение христианское, учение, в которое мы верим, принимаем как за истину. Вот. И вот таким образом. Так, следующий вопрос. Нам его записала Татьяна из Ленинградской области. Давайте послушаем. Здравствуйте, батюшка. У меня недавно умерла кошка. Она для нас была как член семьи. Мне кажется, до сих пор я слышу ее мяуканье. Скажите, пожалуйста, у животных есть душа? Как вопрос этот решался в греческой философии? Были философы, которые говорили, что у наших братьев меньших, у растений даже душа животного происхождения. Что это значит? Вместе со смертью питомца нашего домашнего или того, который у нас есть в хозяйстве, душа умирает вместе со смертью тела. Вот. Это первое такое мнение. Но говоря о бессмертии души, мы можем только, когда касаемся человека, потому что читая Библию, читая повествование о творении мира, шестоднев, мы видим, что Господь только в человека дунул жизнь вечную, душу бессмертную. Поэтому мы склонны все-таки говорить, что души животных, они, конечно, имеют некое растительное происхождение. Конечно, когда собачка, кошка или кто-то другой живет с нами, понятно, что она понимает, живет инстинктами, да, отвечает там преданностью, когда мы ее жалеем, любим, но ожесточается, когда мы ее наказываем. То есть мы говорим, что да, душа все-таки какая-то существует, но говоря о душе как составляющей вечность человеческой души, конечно, только человек обладает этим даром, который Бог дал нам. То есть у животных душа есть, но она смертная, получается. Можно так сказать. Хотя вопрос, знаете, был еще какой. А вот если все-таки человек был привязан к какой-то своему питомцу, а там они встретятся или нет, вот вопрос. Вот все привязанности, вот мы с вами должны понимать, все наши привязанности, которые были здесь, они не все переходят в мир иной. Не все привязанности туда мы забираем. В продолжение темы как раз о животных. Недавно побывала в Москве и случайно проходила мимо кладбища животных. Причем памятники и надгробия такие же, как у людей. Меня это смутило. Скажите, как к этому относится церковь? Надо все-таки любить больше людей, чем зверей. Хотя тоже в Библии есть такие слова: «Блажен, кто и животных милует». То есть в любом случае Слово Божие нас научает бережно относиться к творению Божьему, то, что мы видим, то, что нам дано в пользование, потому что не мы собственники того окружающего нас мира, который Господь дал, подарил просто так человеку. А что касается животных, то, конечно, бывает очень грустно вследствие различных жизненных испытаний, когда человек становится одиноким, он заводит домашнего питомца, который становится частью его жизни. И, конечно, лишаясь этой части жизни, он отдает ему и, так сказать, вот такие вот почести, строит огромные храмы, надгробия и прочее, прочее. Насколько это востребовано, насколько это важно в рамках, так сказать, спасения человеческой души, я не могу судить. Но все-таки нужно различать любовь к людям, любовь к животным. Это совершенно различные чувства. И любовь к людям, она выше, чем вот такая вот привязанность до, так сказать, чуть ли собак и кошек детьми своими называют, конечно. Вот надо своих детей все-таки иметь и называть детьми своих детей, но не животных меньше. Елена из Петрозаводска спрашивает. Недавно купила квартиру в старом фонде. В ней жил одинокий пенсионер, который не так давно скончался. Я вынесла все старые вещи, сделала ремонт.
Проблема в том, что я чувствую в квартире чье-то присутствие, ощущаю какую-то энергию, и это чувство не дает мне покоя. Такое ощущение, что я там не одна, что кто-то находится рядом. Скажите, поможет ли избавиться от этого чувства обряд освящения квартиры? Господь Иисус Христос в Евангелии говорит: без меня не можете творить ничего же, то есть сделать ничего. Поэтому при любом новом деле, которое мы начинаем, когда мы отправляемся в поездку, да, или действительно перед нами очень ответственный момент жизни, мы приходим в церковь, приходим к Богу и просим Божие благословение. Господи, благослови, помоги, настави, вразуми, дай мне силы сделать вот все правильно, чтобы все получилось, вот, потому что это важно для меня и ответственный момент. Что касается жилища, то, конечно же, человек, когда приезжает, заезжает, меняет место своего пребывания, а, к слову сказать, дом все-таки это такое место особое, где человек проводит большую часть своей жизни. Конечно, оно должно быть освящено, и мы призываем батюшку, который священник из храма, который совершает специальные молитвы, который просит, это всего лишь набор молитв, слов, через которые мы призываем Божие благословение на место, которое мы освящаем. Мы призываем Господа, чтобы Он увидел тех людей, которые здесь будут проживать, да, и, да, действительно оградил от всего нечистого, от всего нехорошего, то, что может смущать человека. Но что очень важно, чтобы после освящения в этом доме сохранялся христианский образ жизни, чтобы совершалась молитва, чтобы горели лампады, чтобы было вот то святое, которое охраняет его, а просто осветить ради того, чтобы что-то, кто-то чего-то там не мешал, не ходил, не появлялся, ну, это глупо, потому что если человек будет вести не христианский образ жизни, то нечистое, злое, может быть негативное, оно всегда будет к нему приходить назад, потому что человек, не живущий христианской жизнью, который не посещает храм, который не находится в союзе с Богом и в мире с Богом, он, к сожалению, открыт для вот таких моментов. Поэтому призывать батюшку осветить, я думаю, что все наладится. Мне кажется, эта женщина боится, что туда приходит дух предыдущего хозяина. Духи находятся в ином мире, они приходить не могут, умерших. Ну и следующий вопрос тоже связан с покупкой дома, с жилищем. Купил домик в деревне в глубинке России. На чердаке обнаружил черное одеяние. Ну и не могу понять, что это, то ли ряса священника, то ли судейская мантия. Как мне определить, что это и как следует поступить с этой вещью? Отвечу кратко, просто возьмите, отнесите в церковь. Пускай батюшка посмотрит, что это такое, а там уже определитесь. Если вы связываете это с церковным каким-то, с церковной частью одежды. А если это не ваше, если вам необходимо, если это вам не нужно, то, конечно, обычно такие вещи мы просто придаем огню, сжигаем, и в этом ничего такого нет. Наверное, человек боится, что если это окажется ряса, что, может, нельзя это сделать. Отнести просто в церковь, показать батюшке, а батюшка уже скажет, что это такое. Отец Филарет, огромное вам спасибо за встречу. К сожалению, наша передача подошла к концу. И по традиции я вас попрошу обратиться к нашим телезрителям с напутственными словами. Пожелайте что-нибудь вашим прихожанам. Да, но самое главное, братья и сестры, это, конечно же, не терять стойкость духа, это, конечно же, совершать заповеди, это, конечно же, помогать нашим близким, дорогим, любимым, кто требует от нас и помощи, и поддержки. И пускай Господь сохраняет всех нас на путях нашей жизни. Спасибо, Господи. Огромное вам спасибо. Напомню, вы смотрели передачу «Беседы у камина». Дорогие друзья, задавайте свои вопросы игумену через сайт Староладожского Никольского мужского монастыря и страничку Волхов ТВ. На этом я с вами прощаюсь. Всего доброго и до встречи.